этой берегом перед хайпуга мы будем играть в выживание. Погнали. Я чуть-чуть поиграл без вас. Так. И у меня новый скин. И тем более верхний слой скина есть. Типа там, как сказать... Ну, короче, типа поверхность скина. Не чисто, вот такой, он покрытый, короче. И я поею снова. Как всегда. Так. И вы у меня увидите мой скин когда-то. Когда-то скин увидите вы. Когда-то. Ладно, шучу. Вон там дом мой. Видите, кровати, короче. Вот у меня скин вот такой. Так. Я без вас еще делал так. А я вот так хочу. Так. Хоп-хоп. И парковочка. Так. Вот я сделал наконец-то этот ключ, короче. Вот здесь я еще не делал. Буду делать. Ну, я уже делаю. Блин. Так. Новую кирочку сделаю. Сделаю полки. Кирочка. Две кирочки, короче. И одна лишняя штучка. Просто вот так. Добью, короче. И я буду искать. Так. О, я буду дрифтить. Найду. Да ё-моё. Наконец-то. Ой-ой-ой-ой-ой. Фуф, туда чуть не. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, я, короче, увидел вот здесь вот. Ой. Вот здесь мне сказали, короче, что на
зимнем биоме, прям вот здесь, черный волк водится, прям черный. В этом биоме, короче, ё-моё, лагает, Угу. О, да. Ну что? Ты куда? Ты куда? Эх. Так. О. Бацы, я знаю, что делать. Уголь. И сломалась. Хорошо, я запасной взял. Так. Сток угля. Вот на месте. Все. Конец. И умереть. Я сказал умереть. Так. Кстати, из этого что можно сделать? О. Стойте. Угу. Угу. Двухэтажный дом, так. И третий этаж будет. Добро. Так. Сколько? 10, почти 10 минут.
Угу. Я ничего не вижу. Это прекрасно. И спать. Так быстро ночь наступила. Только хотела открывать, короче, этот шмал, и уже ночь. И, кстати, кто думает, что я там с вами играю, типа, этот, вот, типа, я включаю это время, там по коду это все нет, потому что, видите, что у меня сначала уже, типа, этот, если кто не верит. Так. Костер. Табличку. Кровать. Короче. Кровать перекрасить. Тоже красный, потому что я буду, короче, с братьями играть, короче. И мы выложим видосы, потому что мы играем. Вот так, я поэтому второй этаж делаю. Наверное, они приедут. Не знаю, тут я могу себе кровать забрать. Все. Так, табличка. Так. Ну, вот так. Все, вот так. Хоп. Вот так спотел. Конечно, хорошо. Короче, будем смотреть Эда. Братья мои, от чужой мамы. Сегодня мы с вами собрались на величайшем празднике. На празднике, когда мужчины свободны, когда волки в лесу поют, когда птицы летают. Ну и, конечно же, Армеша готовит мне наконец-то шашлык. Но это не самое главное. Самое главное, что мы собрались все вместе. То, что мы находимся в этом месте. То, что мы есть друг у друга. Я очень вами всеми сильно горжусь. Вы все моя большая семья. И даже ты, дед. Но, Каумардёс, за ваше здоровье! За ваше здоровье, мужики! Вот это правильно! За ваше здоровье! Закусим вот этим арбузным мороженым. Я вам предлагаю все нафиг выбрасываем эти скафандры, снимайте их, больше нам никогда не понадобится. Потому что мы с вами больше никогда не отправимся обратно на Луну. Наш план по заключению женщин на Луне удался. Мы забрали весь бензин, все ракеты и все металлические детали, с помощью которых женщины могли бы себе построить ракеты и отправиться сюда. И что самое главное, когда ты помираешь на Луне, ты появляешься на Луне. Они, как писали подвижки, они же могут помереть и воскреснуть у себя дома. Нифига не могут. Луна — это отдельная планета. Помираешь там, воскрешаешься там. Поэтому, мужики, с этого дня мы с вами
прошу. Как ты заколебал нафиг мусор 2 года уже здесь выбрасывать, Клайд? Ты сам сказал, избавляемся от всего космического. Ты ракету в мусорку выбросил, ты! Так а чё не лишь-то? Я веду к тому, Пишка, то что с этого момента мы наконец-то можем заняться мужскими делами, которыми мы планировали заняться примерно 30 серий назад, до того, как появилась Тасик, до того, как у нас началось все это приключение с женщинами, и до того, как меня насильно пытались затащить в брак. Вот именно, да, поэтому давайте, мужики, расходимся, будем с вами наконец-то отдыхать, развлекаться. Вот, держи тебе бутылочку, вот вам бутылочку. Что, кто чем заниматься будет? Я лично хочу порыбачить наконец-то нормально. А это я давным-давно на рыбалке не был. Мужики, давайте плавать с черепашками. Я верю, что они меня Подожди! смогут покатать. Потом подписчики опять будут писать то, что у нас кто-то в серии мат сказал. Что ты там, на ком ты давно не был? На рыбалке. А такое можно в серии говорить? Что, на рыбалке не был? Не, ну у нормальных людей-то да, на рыбалке, но ты-то букву «Р» не выговариваешь. Такой, Я тебя втащу сейчас, ты издеваешься? а потом реально кто-то опять напишет то, что Херейт матерится, как будто бы виноваты, что он букву «Р» не выговаривает. Хилей, проблемы в этом никакой нет. Ну подумаешь, не выговариваешь ты букву «Р». Что это такого? Смотри на вас двоих. Я не понимаю, кто из вас больше дебил. Смотрю я на тебя, Клайд. И понимаю, что ты бил здесь больше ты, а не я. Собирайте манатки, мужики. Пойдемте с вами заниматься настоящими мужицкими делами. Ты сказал, что мы будем делать мужские дела. В итоге притащил нас в какую-то пустыню. Так ответь, мужичок, что 8 мужиков могут делать в пустыне, а? Дед, Мы сейчас будем ловить какого-то кабанчика, да? Какого-то такого сочного, вкусного. Мы его зажарим, мы будем... У нас этот, как его? Кемпинг. О, кемпинг. откуда такие слова, дед, знаешь? Внук научил. Это ТикТок, это не я. Дед среди вас, оказывается, самый умный и самый догадчивый, что самое главное, дед... Наши сразу все стали, и больше никто не ходит. Дед сразу понял, что мы отправляемся в дикую природу. И дед сразу понял, что в Майнкрафте вышло новое обновление. Опять? Что это за дикобраз лысый нафиг? Кто это? Лысый дикобраз здесь только ты, Клайд. А это... Крыса. Броненосец. Кто нафиг? Кто? Проверим его броню. Да ты его бьешь! Футбольный мячик. Ой, что-то у него броня не слишком хорошая получилась. Господи, да потому что его не надо кокать, его надо обхитрить, чтобы он выплюнул нам эту броню. По пути, как мы пойдем на самую высокую гору в саванне, нам надо фигануть хотя бы несколько броненосцев, потому что обновление Майнкрафта, оно же как бы тоже не просто... Куда ты прыгаешь, а? Вот это... Не просто так же обновление Майнкрафта вышло, а вышло оно для того, чтобы мы, мужики, с вами его рассмотрели. Вот они самые мужицкие дела. Женщин нет, наконец-то мы можем вернуться в обычную, типичную, банальную мужскую жизнь. И снова ходить фиг пойми где, искать фиг пойми кого, и крафтить из этого фиг пойми что. Да, искать мы сегодня будем с тобой, Херейт. Марти. Так у тебя же уже есть Марти, нет? Да, но он белый. Он не рыжий. Так, а я что сделаю? Так вот сейчас мы пойдем и найдем мне рыжего Марти. Существует только белый Марти. Больше Марти не существует. В смысле? Пошли давай. Не задавайся глупыми вопросами. Медный слиток посередине, палка снизу и перо сверху. И нет, мы не идем за археологией майнкрафтовской. Мы приближаемся к броненосу, потому что с этого обновления с него... Где эта кракозябра? Сзади, вот она! Пишет... Да, я думал, ты про Клайпа. Ну да. Ну, двигайся! Ну теперь... Оно само мне выплюнуло! Вот, щиток бронено...